КТМ 500 EXC 2013 год. Застучало что-то в двигателе. Вот сейчас сняли цилиндр с головкой. Все покажу. Вначале масло слил. Смотреть. Это вот болт сливной с магнитом. Столько вот стружки у него было. Это вот фильтр грубой очистки. Здесь в этом двигателе он один. Ну и фильтр вот этот бумажный, там так не видно, но тоже стружка есть мелкая. Плюс в масле очень много стружки. Так, значит, это поршень. Вот в таком состоянии. Натерло. Даже места под палец, под верхний поршневой. Полгода назад цилиндр снимался на этом моторе. То есть поршень был вообще в идеальном состоянии, поэтому его менять даже не стали тогда. Ну, цилиндр, соответственно, тоже. Блин, что же не фокусируется-то, не понимаю. А вот. Ну, здесь натерло, царапины глубокие. То есть поршень с цилиндром нужно менять. Вот это размер его, это еще когда снимал. Вот тут дату поставил. 14 февраля, получается, был снят цилиндр. В профилактических целях. Че, Макс, давай покажем. Шатун. Да, все. Подшипник нижний развалился. Ну вот этой стружкой и натерла покрытие на цилиндре и на поршне. Пробег 200 моточасов, как говорит владелец. Все, конец.